Всем привет! Как отличить оригинальную лапку от неоригинальной? Первое. Оригинальная лапка всегда мягче. Вот вам покажу поддельную лапку. Она была вот такой этикетки. Смотрите, вот такой вот. Peach Family. Вот такая вот. А вот должна быть вот такая. Оригинальная всегда однотоннее и так вот выглядит. Тут она переливается, а это, можно сказать, даже матовая. Сейчас я покажу, как выглядит оригинал. Вот, смотрите. Ну, а вообще оригинал это Баури. Но хотя бывает оригинал только Peach Family и Баури. У меня очень много лапок, так что их легко можно отличить от каждой. У каждой есть своя черта. Вот. Это прям такая тугая, а это прям такая мягкая. Она, кстати, новенькая. Она прям очень мягкая. Я таких лапок даже в руках не держала. Так что этой лапке я ставлю лайк. Если вы берете, то у меня есть даже огромная большая лапка. Тоже от бренда Peach Family. Она оригинальная. Вот ее этикетка, она большая.